Пацаны, три полосы, самый низ. Лютая туса, качать тазы. Читаем. Что? Тронет, в рот выебал. И сам вылез. И сам буфер. Ты так аудиоку мне будешь делать, да? Да. Кстати, безопасно, Денчик, это? Ясен хуть. Маршрутчик такой думает. What the fuck is this? Тазы. Шебец. Что он хочет? Он нормальный, не? Они остановимся здесь. Тут остановимся? Да. Да? Да уже снимает. А, начинаем? Как-то ты говорил, Кирилл... Добрый вечер, диспетчер. Нет, не добрый вечер. Кирилл ведет блог, а Андрей лох, да? Кирилл ведет блог, Андрей лох, да. А я лох, да? А он лох. Раунд. Раунд. Всем привет, с вами канал Гомель Автосаунд. И сегодня первый день лета, 1 июня. Сегодня у нас сходка. И мы приехали посмотреть, для тех, кому интересно, посмотреть нашу Audi. Не будем говорить, кто ее делает. Ты думаешь, интересно? Да, я думаю, надо пройти посмотреть. Вот, смотрите, сделали Audi. Это твоя? Ее не узнать, ее просто не Ну, узнать. вообще не узнать. Сегодня вечером будет Валево в центре. И, скорее всего, мы все-таки покатаемся. Ты сейчас будешь рассказывать сам все. У нас стоит восьмерка, он, кстати, можешь показать. Денчик там делал какой-то генератор, там что он там делал. А еще он делал ремни. Там еще будут он ремни на саморезах, сразу говорю. Они будут прикручены на саморез. Нахуй ты рассказываешь. Повесил ремни? Нет. Так он не вешал ремни. А какая разница, вешал он ремни или нет? Мы просто покажем, что... Тут у нас снова. Короче, как вот здесь на болтах, так будут саморезы просто вкручены и типа имитация ремней. Здесь Чтоб ничего пристегнуто не... здесь. Короче, здесь ничего не поменялось. Что-то он там мудрил с этими. С питанием, с генератором. Ремень растянул, Ремень, короче, поломал. расставил. Теперь предлагаю пойти посмотреть на нашу Audi, какая она. Те, кто, может, интересовался аудюхой, куда она пропала. Вот сейчас пойдем покажем, где она, в каком она состоянии. А вот местный алкоголический сбор. Вот там он самый главный алкоголик, он справа. Не знаю, не просишь, что снимаю? Ты просишь, что тебя снимают против твоей воли? Ты засними, как он ест колбасу. заяву на вас. Начнем с нашей крышки, да? Знаменитая крышка лежит здесь, к сожалению, теперь. Сколько Андрей сюда труду вложил? Кого тебе наметало? Это мне наметало. А, блядь, жук, нахуй. Читаем. Лак, Что? тронет, в рот выебал. И сам вылез. И сам буфер. Кружка из Ты печи. понял, что с тобой будет, нахуй, теперь? Так ты ж первый тронул. Я нихуя Ты же я первый тронул. Так, что по машине, что именно по Audi. Как видите, крышка заменена. Пока работает. Машина будет делаться полностью. Будет краситься, она уже вытянута, немножко поварена. Крышка наша знаменитая лежит колом. Надо, кстати, крышка, может продать, кстати, кому-нибудь. Это знаменитая крышка, ей уже огонь и вода прошла. Дубль 400 мотор. Дубль 400, сцена первая, дубль 400, кружка Денчика и мотор. Короче, что по крышке? Крышка заказана Андрюхой новая, он за кадром будет говорить сам. Снимаешь меня? Да зачем? Да. А тут снимаешь? Да. Короче, по ребрам жесткости он взял 4 пластины и проварил вдоль ребер. Здесь он ебанул таким уголком небольшим с двух сторон. И сюда он эти две части, эти вот, и эту, соединил уголком. Плюс
Я буду во все щели. Обратно закатаю герметика. Ну, в прошлый раз у меня залезло 12 тюбиков. Сними его быстрее, быстрее, быстрее. Я снимаю. Цинах нет никак. Кстати, он занимается ремнями, про которые я говорил, вот смотрим. Да. Сейчас пружина ебанут глаз. Вот. Это ты лишнее сбиваешь и закатываться СТП. Кстати, ой, не СТП, а шумов. Мы вот не показали, какая вибруха хорошая. По поводу... ну таких вещей вот здесь еще получается заварен багажник. Здесь латки, когда в задницу заехали, да. Вытянутая вот эта часть, то есть она была туда, ушла. Ну, короче, это кузовные работы. И самое интересное, это будет покраска. Скорее всего, это будет Раптор. Ну, и не скорее, а так и будет, наверное. Ты просто поворачивай туда, поворачивай. Ты так аудиофон будешь делать? Да, это... А я расскажу, что он делает. Он делает ремни безопасности. Если в вашей машине их нет, обращайтесь. Он все делает, он все сделал. Качественная установка. Знаешь, мне кажется, люди сейчас зададут просто вопрос, глядя на это все, говорит, что он делает. Это, кстати, первобытный человек Йети, он добывает огонь. Нахуй я говорю, тут же она отщелкивается. А кто не узнал, это Денис Буглаков. Бурлакастом. Буглаки на Волге, смотрели картину? Ты не обижаешься на это? Бурлаки там. А буглаки там восьмерки тянут порог. Короче, по покраске будет Раптор, она будет, ну, Андрей хочет красный цвет. Ну, красного цвета, он хочет красный цвет. Диски, скорее всего, черные. Денчик красить не хочет, но он их покрасит. Сзади можно увидеть, там нету ничего. Не надо шарики на квадратку. Короче, здесь просто одни проводочки остались. По машине ничего вообще. Рубероид тема. Рубероид тема, да, кстати. И у нас закатаны двери передние закатаны рубероидом. Те, кто спрашивал, это самая дешманская шумка. Если у вас нету на... Возьми, постучи по дверям. На шумов. А тут? Рубероид тема. Так, ну здесь морда разобрана тоже, она тоже была ударена. Морда выровняется тоже, подфарники, все станет на свои места. Андрюха скрутил шкивы он уже убрал. Короче, вот здесь вот мы поставим широкие шкивы, выточенные будут на 6 ручьев, да, там получается? 6, да, 6 ручейковых. 6 ручейковых, чтобы у нас уже просто не обрывало ремни, потому что вот ремешок. Когда не было лития, ну это просто боль. Его хватало вообще на мало, и просто они вылетали моментом. Потом, когда мы поставили литий, она стала ехать, ремни перестала так жрать. Но мы одну секцию умотали. Поэтому в этом сезоне по обновкам по железу, когда она будет готова, я думаю, она выйдет, мы потом все покажем, что там по обновкам. Да, и, конечно же, она приобретет новый вид, и мы не сделаем на нее видос. И покатаемся по центру и навалим. А вот этот вот, посмотри, что делает дальше. Вот это просто надо поснимать, и вы все поймете. Это жесткий спирт. Все за безопасность. Безопасность. Денис за безопасность. Да. Поэтому в его восьмерке будут установлены ремни. А подушки будешь? Да, у меня Так с дома давай у переюй меня это. есть большие, только надо померить. Вот под головой, если подушки были, вообще отлично было. Ну честно. Я буду мучаться. Кстати, безопасно, Денчик, это все? Ясен хоть, на клепку. Я такого ни разу не делал. А вот а звуком нахуй ебаным, чему только не научишься. Расскажи, как ты будешь делать это все. Такого же никто не видел. Так. Здесь можно на скотч, не? Так просто. На пластилин, нахуй. На пластилин можно, Денчик. Так, вот. Кстати, идет примерка. Сейчас он сделает. Так вот так и все. Чик накинул, вот за руль зацепил. Безопасность готова. Да, даже на 2 нахуй должен хватить, не? По идее. Это жесткий спель. А если толстый, кто хуй не Я хватит? не знаю. Не хватит ремня, надо... Если толстый, я тогда без понятия, Денчик. Вообще без никак.
Так. Что сделать? Кинул, и на соревнованиях оно будет, эта хуйня в окно. Болтаться. Ну что? Нет, А ты вот пляшку повесь, Нет, пляшка еще побьет ты так. вот, слышь, Все, значит, нет, за хуйню это, не за- надо пристегивать. сиденье засунешь туда вот за голову, да и все. Примерно вот такая фактура будет у бочки. Примерно вот такая вот. То есть как восьмерка закатана, немножко с блестками. Вот только, наверное, зерно будем брать поменьше. Так что аудюха примерно будет такая же. Вот еще, кстати, одна стоит. А по поводу стекла лобового, он заказал уже бронестекло. Ну как оно брони? Не брони называется, да, а тройное просто какое-то стекло. Да. Короче, на стеклозаводе экспериментальное. А сегодня мы будем ездить вот с этим вот. Это его попросили просто сделать. Это самое лучшее из того, что было поломанного стекла. Ну а сейчас мы займемся самым интересным. Вот он стоит, ждет. Мы будем делать ремни безопасности. Ну что, Денчик, держится? Да, охуительно. О, на 3 уебу, да? Оно. Все, что по машинам показали, нашу показали. Ждем вечера, ждем сходку. Будет много валева, пока нас не выгонят. И покатаемся по центру, покошмарим автобусы. Обязательно это надо сделать, потому что у нас такого еще не было. Так, ну что, мы собираемся уже. Собираемся и выезжаем на наш движ. Денчик уже подъехал, я не знаю, что он там хочет поснимать. Помыть лобовуху. Денчик! А что, ты помыть машину решил? Кстати, наклейки. Гомель Автосаунд уже здесь. На своем законном месте. Так, ты только не поливаешь. Пальчики замлели. Говорит, шлеп как ехать неудобно, в саморез зацепляются. Денчик отмыл свою. Класс. Покажи, как ты раптором тачку. Покажи всем, как ты раптор протираешь. Минусы покрытия кузова раптора. В смысле? Ну вот как ты тряпкой протираешь раптор? Я не вытираю нахуя. Это плюс наоборот. Не поцарапай стекло. Ну что, Денчик помыл тачку. Попробуем покошмарить город. А что из этого получится, сейчас поглядим. Да, Андрюха? Мы первый раз, кстати, такой видос снимаем. Да. У нас таких машин на самом деле мало, которые могут покошмарить. Вот едет автобус. В принципе, можно начинать. Восьмерку? На площадь, скажи. Что он хочет? Так что, за ними, за гайцами останавливаться? Да. А он не слышит нихуя, наверное. А что, он сопро... Он нормальный, не? Вот это исход событий. Откуда они вообще появились? Да, да. А что он? Я не могу понять. А чё он не тормозит? Я не знаю. Ну, наверное, давай на площадь, наверное. Скажи, давайте на площадь. Они остановимся здесь. Тут остановимся? Да, за ним.
работу? А сколько план надо было сделать? 30 билетов? Все остальное твое? А, не, ну билетов сколько? Билетов А, похер сколько? Главное, что 30 рублей, да? Что-то после 180 долго не выпускают его. билетов. Денчик, а за что? Что выписал? За что? За Потому всё? что не могут поймать нас месяц уже. Так Это, говорит, только они наш намеренно, экипаж, а сколько за вами Да. охотятся? Они, говорит, мы уже в месяц вас ловим. Говорит, а возле линии, говорит, когда вы валили, я живу выше на балкон, покурить, думал, мне трусы на хвост свалятся. А хули вы на линии валили? Сколько тут у тебя, киловатта 2? Я говорю, Ну да, киловатта 2. Люди собрались, а в итоге мы сейчас будем переезжать на другое место, потому что выписали 3 протокола Денису. И сейчас надо найти просто какое-то укромное место, пока не стемнело, чтобы просто сделать картрик. Людей вот все собралось, покажи сколько людей. И мы просто стоим, она молчит. Вот машины тоже, все машины. Эти все машины. Она просто, ну, все молчат, поэтому если сейчас получится переехать в другое место, будем валить. Вот такая вот несчастье бывает, приходит. Первый раз хорошо выехали, хотели поснимать Валево по городу, в итоге ничего не получилось. Так что ждем продолжения, если оно будет. Всё. Так, валит, значит. Леша Джей, кстати, играет. А чё Денчик тихо так? Денчик, блядь, я не понял. Со штатка? Тебя уже дали. Вот музыка. Ты должен покошмарить. На кармане парень в диапазоне 5 статей. И ты как минимум 5 лет не Илюша. А, там спалась. Снимай людей на остановке. Маршрутчик такой думает. What the fuck is this? О май гад. Oh my god. В расфокус попал. Так, ну что, ребятки, все люди собираются, да-да-да, сейчас будет самое жир. А ну покажи, сколько людей. Мы, короче, в каком-то лесу. Каждый вообще смогли проехать. Сейчас будет валить 8, сейчас будет картрик, пока не село солнце, у нас будет момент. Валево не получилось, сами видели, извините. Но 3 штрафа и по городу не получилось катнуть. Но зато здесь есть люди, и я надеюсь, вот эти все отдыхающие подойдут сюда и будут сидеть тоже 8. украду.
Вот эта тема. Вот эта тема, ребята. Вот эта тема. Четко. Охуеть. Не подозревал этот стойкий дядя, музыка будет не играть, охуярить. Пацаны, три полосы, самые низы. Лютая туза, качает тазы. Вкусные биксы хотят раздеваться. Самые честные будут мараться. На маме в хламе. Приедут копы, постасутся с нами. Зачетная жопа, я наблюдаю. Все на ударе теряют сознание. Сенной, сука. Баунс, баб, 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 баунс, баб, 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 баунс, баб, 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 баунс. Пацаны, три полосы, самые низы. Лютая туза, качает тазы. Вкусные биксы хотят раздеваться. Самые чистые будут мараться. Набери маме, скажи, что ты в хламе. Приедут копы, пусть тусуются с нами. Зачетная жопа, я наблюдаю. Все на ударе теряют сознание. Баунс, баб, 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 баунс, баб, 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 баунс, баб, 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 баунс. Вот, ребятки, посмотрите, сколько машин, сколько собралось. Спасибо пацанам из Гомеля. Все приехали, даже приехали добрусские. Вот они стоят. Будем замеряться, да? Ну, восьмерка, как всегда, толпу собрала. Сейчас уже темнеть начнет, поэтому уже скоро съемку прекратим. Пойдем Сузуки послушаем. Cups with the ice, and we do this every night. I ain't check the price. I got it. I make my own money, so I spend it how I like. I'm just living life. And let my mama tell it, nigga, I ain't living right. Just talk about Porsche. Булавашка. Булавушка наваливает Скоро трохи, возьмем датчик померяем. Сейчас пока светло еще надо поснимать. Скоро тебе платили за Жигули рекламу? Да. Платили? Да, восьмерка рулит. Все, огонь. Вот так, да? Давай вот так наебашь. Лада это сила. Или так?
А есть у кого рулетка, она померяется от букв? А сейчас торжественный момент, наклейка нашей группе Гумилев Тусал. Дима клеит, Дима. Руку бери и там держи за край. И букву лови. Так интересно наблюдать, когда пацаны что-то там меряют, а ты стоишь, а я помогаю морально всегда. Так, да, Как Андрюха, да, всегда. Поснимаю. Я сижу, ну, лахаю там, Андрюха, помогай мне, я помогаю, чисто лахаю сижу. Вот, раз, два, три. Шафров, на шафров. Буква, вот, стой, по третьей полоске. Ровно, вот стань сбоку, сбоку там стань. Да на солнце разгладит. На этой эпичной ноте мы и закончим. Наклейка наклеена, Дима приехал. Спасибо всем подписчикам, подписывайтесь, ставьте лайки обязательно. Без клипа не валит, всем пока.